В общем, я не знала, что будет это видео, потому что оно не планировало было быть. В общем, людей нет от слова вообще. Просто вообще нет людей. Так случилось, что меня заперли в изолятор. В общем, людей нет от слова вообще. Просто вообще нет людей. Нигде. Ужас. Экскурсия по вымершему аэропорту. Это, кстати, корейская машина. Я думала почему-то, что это Бентли. Странное такое ощущение. Гениальные весы, где не нужно поднимать чемодан. Restrictions to apply even if customer has received 2 doses of the vaccine. Therefore, the face mask must be worn throughout the flight by all, including our customers that have been vaccinated. Also be worn when you disembark the aircraft and until you reach your final destination. For your safety, we ask that you maintain physical distance and units seated during the flight. If you wish to use the washroom, we request that you avoid queuing. Плюсы перелета в карантин — это то, что возле меня 2 свободных места, и я сейчас смогу поспать. А это просто гениальное видео о правилах техники безопасности. А еще у меня есть странная привычка забирать вот такие пакетики с солью и перцем с собой. Я их уже коллекционирую. Вот это я понимаю, бизнес-класс. Лежишь себе, чайочек на 3 сиденьях. Вообще шикарно. Так, я согласна летать почаще. 3 сиденья — это, конечно, хорошо, но все равно утомительно. 10 часов в положении полусидя. Ну, такое себе удовольствие. Это видео я снимала днем при подлете к Дохе. Доха — это столица Катара, арабской страны, которая расположена на полуострове и омывается водами Персидского залива. Как раз сейчас мы его можем видеть с вами в иллюминатор. На первый взгляд так и не скажешь, что это богатый город с ультрасовременными футуристическими небоскребами. Выглядит как пустыня и все. Если вы досмотрите это видео до конца, тогда вы узнаете, как же прошел мой полет обратно, с какими проблемами я столкнулась и как выглядит эта страна ночью. Сам аэропорт и, соответственно, взлетная полоса находится на самом краю залива, поэтому очень завораживающе прилетать вот так вот низко над водой. Казалось, что ты можешь ее достать просто рукой. Ну вот мы с вами и в самом аэропорту. К счастью, при перелете Катар-Украина, при стыковке в Дохе, не нужно проходить еще один таможенный контроль, и вы сразу попадаете в duty-free. Сниму вам сзади центральный зал, вот там вот медведь. Очень красивый, конечно, здесь аэропорт. Вот, посмотрим, где наш рейс в Киев. Почему-то изначально его не было на табло. И сейчас его нету тоже. Хотя уже скоро посадка, но на табло наш рейс не высвечивается. Странненько. Конечно же, здесь, как в любом уважающем себя аэропорту, есть бесплатные
макбуки, не макбуки, а Apple компьютеры, на которых можно бесплатно поработать. О, массаж, спа. Кайф. Уже так привычно разделенные сиденья через одно. Уже как-то к этому так привыклась. Сейчас в многих магазинах вот такие вот скидки. Покупаешь 2 и получаешь одну в подарок или 30% скидки, 35%. Я уже так себе кое-что прикупила. Если честно, выбор самого Duty Free меня не особо впечатлил, потому что я не фанат разнообразных сувениров. Я больше по сыру, винишку и таких вкусностях, по которым можно почувствовать колорит и вкус страны. Одно удивление для меня. Здесь есть туалет мусульманский, женский и обычный. Я вот стою и думаю, в какой... Правильно я поняла все? Как сказала моя подруга, я тот странный человек, который возит что-то странное. Это, например, корни цветов, которые я везу маме на дачу. На улице в Дохе я находилась буквально минуту при пересадке с самолета в автобус, который нас вез в аэропорт. Скажу я вам одно, жара нереальная, плюс 35, но это такие плюс 35 настолько обжигающие, что просто тяжело дышать. А это прибывает мой скоростной поезд. Я не шучу, он так и указан в билетах. Скоростной поезд. То, чем я занималась в Украине, вы сможете увидеть в следующем выпуске. Поэтому подписывайтесь, чтобы ничего не пропустить. А сейчас будет обратный перелет. Киев-Сеул и, наверное, самое интересное. Пустыня, которую вы уже видели в данном видео, ночью выглядит вот так. Просто завораживающе, как один и тот же город может выглядеть так по-разному. Наконец-то на обратном пути мне удалось снять этого странного медведя с лампой на голове и с пуговицами вместо глаз. А еще я вот абсолютно не разбираюсь в футболе, но мне кажется, это какая-то футбольная команда и довольно-таки, наверное, популярная. Аэропорт действительно очень большой, интересный, и говорят, здесь есть даже бассейн, который, к сожалению, я не видела. Welcome to International Airport Terminal 1, Republic of Korea. The local time is 4:50. Как вы думаете, что я делаю? На кого я похожа? И что это вообще такое? Как вы думаете? Это мое одеяло, которое мне дали в изоляторе, в который я попала, потому что у меня высокая температура, 37,6. Никаких признаков ковида у меня нет, кроме температуры. Итак, обстановочка. Сижу в изоляторе. Через комнатки такие здесь от меня еще люди, которым также повезло.
есть кто выглядит реально заболевшим, с красными глазами, с кашлем и всем таким. Принесли нам бургеры. Ну, это, кстати, похвально. Спасибо большое им за это. В общем, продолжим. Сдали тест. И теперь его нужно сидеть ждать здесь около 8 часов. Просто в этой комнатушке. Прилечь нигде нельзя. Вот. Как-то так. Ну, в общем, других болезней, кроме ковида, сейчас, походу, не существует. Валера, конечно, шикарно, потому что у меня уже сутки прошли перелета. И плюс еще прибавились эти прекрасные 8 часов, которые я должна буду провести именно здесь. Но это еще не все прекрасные новости. После этого теста, если вдруг у меня даже он отрицательный, мне нужно будет сдать еще один в нашем городе, куда мы едем. Может, я немного подобрею? Кайф. Мне надеется, что мы немножко подобреем. По крайней мере, я. Но не факт. Фух, итак, наконец-то я дома. На градуснике 36,6. Я жива-здорова. Сдала тест. Тест был отрицательный. Вон моя собака уже соскучилась по мне. Фокс, не прыгай! После того, как я сдала тест, буквально, наверное, часов через 5, мне казалось, конечно, что я буду ждать 8, поэтому 5 часов для меня показались вообще мелочью. Через 5 часов ко мне подошла девушка, работник аэропорта, сказала, что у меня отрицательный тест, и я свободна. Вот. Кстати, у всех 10 человек, которых остановили с температурой, у всех был отрицательный тест. Я думаю, что многие просто перенервничали, или даже после полета, это все стрессовая ситуация, поэтому у многих температура была вот такая высокая. Вот, поэтому теперь сажусь на карантин, сижу 2 недели, сдаю еще повторный тест, и я свободна. Вот, но, конечно, перелет выдался не очень легким.